Ты чё вылазишь? Плавай, он тебя снимает. Вот я прыгаю куда, откуда вы знаете? Да, ты так, мне так нужно, может, вот отсюда, с того камня. Нет? А я буду типа на камень. Я хочу вон там погулять. А вы взяли все? Это круто. Так. Съемка идет. Ой. Чё тебе? Смотри, мужик водолазный в костюме. Поглаз. Где? Если не грязью обмазывается, а водолазный. Где? Да вон на том плане. А, Я прыгаю. Первый раз. Мам, выучи другой блок. Она там главное, меня не надо, я осторожно. Ой, он боится, что ли? Я тот прыгаю. Не оттуда прыгаю. оттуда. Как прыгаю? Я прыгаю, нормально. Ваша готова.